І у нас у гостях Катерина Серебрянська, легенда українського спорту, гімнастка, олімпійська чемпіонка Атланти 96-го року. Вітаю вас. Де ви зазвичай зустрічаєте Новий рік? В основном дома. А що для вас важливо у свята? Наличие близких рядом, близких людей и теплая, безопасная атмосфера. Катерино, коли відкриваєш Вікіпедію і читаєш про ваші перемоги, то навіть не знаєш, яку, крім, звісно, олімпійської, вважати нагороду головним досягненням. Для вас яка перемога була найголовнішою? Ну, безусловно, это олимпийское золото, а после этого, наверное, это рождение моих детей. Потому что для женщины спортивная карьера, безусловно, это Скільки очень... їм зараз? Старшему это уже 19 лет, а младшей 3 годика. Чим вони займаються? Я розумію, що 3 рочки, можливо, вона вже гімнастикою займається? Нет, она занимается в студии Серебрянских. Мы потихонечку только начали заниматься гармоничным таким развитием, гимнастикой потихоньку. А сын профессиональным спортом не занимался, пытался теннисом, плаванием, но в конечном итоге теперь занимается только в тренажерном зале. Благо дали культуру вообще занятий, объяснили, что правильно, что нет. И вот он теперь посещает тренажерный зал. Красивую фигуру себе делает. До розмови повернемося трохи пізніше. Отже, Катерина Серебрянська, чемпіонка Європи та світу, переможниця Олімпіади в Атланті, володарка Кубка континенту і неодноразова чемпіонка. Тільки Кубок світу вигравала 8 разів. Важко знайти українського спортсмена такого ж титулованого, як Катерина. Але Серебрянська приклад не тільки в спортивному житті. Катерина – кандидат наук та фахівець зі здорового способу життя. Коучиня, телеведуча, письменниця. Здавалося б, кращої кар'єри і не вигадаєш. Втім, не все далося легко. Про тернистий шлях олімпійської чемпіонки далі Євгенія Золотоверха. На видео, когда ты смотришь, это просто бум. Но на самом деле в моей реальности я кувыркаюсь, я прошу, Господи, пожалуйста, сделай что-нибудь, пусть я эту ленту поймаю. Катерина Серебрянська, чемпіонка Олімпійських ігор 1996-го у багатоборстві з художньої гімнастики. Розповідає про те, як ледве не залишилася без того золота. Вправа зі стрічкою могла стати катастрофою. Під час виконання одного з елементів був момент, коли фізично неможливо було впіймати стрічку. А відтак з'явився шанс втратити місце на найвищій сходинці п'єдесталу пошани. В принципе, не было шансов, что так произойдет, лента будет у меня в руке. Я выставляю руку, лента падает мне, скажем, не лента, а палочка. Я ловлю палочку и заканчиваю упражнение. Для меня вот те, там, не знаю, 3 секунды, 5 секунд, это просто растянулись в некий там в 5-6 раз длиннее. Часто доводиться чути від професійних спортсменів, що олімпійська нагорода – найважливіше, що є в житті. Утім, досвід доводить, є дещо значно важливіше. Я думаю, что навыки, которые я развила, достигая эту золотую медаль, вот они навсегда. А медаль – это некое важное событие в моей жизни. Возможно, я не совсем дооцениваю его ценность, это просто событие. Рождение детей – это больше счастья. Катерина зараз щаслива мама 2 дітей. Старшому Євгену 19, молодшій Марії 3. Після закінчення кар'єри Катерина встигла попрацювати на телебаченні, спробувати себе в моделінгу, відкрити благодійний фонд, позайматися бізнесом. Я розумію, що все це можна було сократити раз в 10. Вот этот самый поиск, самокопание, кто я есть, какая моя новая цель вне спорта, как себя найти в новой сфере деятельности. Это все можно делать гораздо быстрее. И я рада, что я теперь могу хотя бы помогать людям, другим, в том числе и спортсменам, и даже тем же бухгалтерам, кто хочет поменять одну сферу деятельности, кардинально сменить достаточно во взрослом таком возрасте, хотя бы поделиться этими знаниями. Гармонія між тілом та духом – це те, до чого прагне сама Серебрянська. Вона є експертом зі здорового способу життя, проводить тренінги та має онлайн-школу. Количество энергии, времени у всех одинаково, только вы куда-то ее спускаете. Надо понять, какая мысль или мысли, или ситуация у вас просто ворует этот ресурс.
Також у Катерини є мережа шкіл, студія Серебрянських, де навчають гімнастиці, акробатиці та танцям. 20 років тому створювали першу школу більше для її мами та тренера Любові Серебрянської. Тут немає мети виростити саме олімпійських чемпіонів. Головне – здоров'я дитини. В основе, безусловно, лежит профессиональный фундамент, потому что та же хореография, сама гимнастика, да, она формирует правильное и физические, и волевые качества. Важливе правило – жодного психологічного тиску на дітей. Я так много наелась, скажем так, во время своей спортивной карьеры в сборной Украины, личных оскорблений, давления на психику. Даже вспоминать не хочется. Это неправильный подход, потому что я знаю, сейчас общаюсь с многими гимнастками, и, к моему большому сожалению, родителям нужно очень сильно обращать внимание на то, какой педагог. Все, молодец, ложись. У студії Серебрянських є навіть спеціальні щоденники, утім вони також додатковий мотиватор для занять. Они выбирают наклейки, и мы вместо оценок, потому что это еще одна возможность уйти от формирования комплексов неполноценности и соревновательного такого аспекта, привести к тому, чтобы дети занимались с любовью, с удовольствием. Займаються діти з 2 років до 16. Навантаження розраховуються відповідно до віку дитини та фізичного розвитку. Я научилась правильно делать колесо, переворот вперед и назад, стойку мостик и шпагаты. Это весело, и мы тут много чего интересного делаем. Мы учимся делать сальто, кувырки, колеса. Нещодавно у Києві відкрили вже 5-й філіал студії. Тут Катерина оволоділа ще однією професією. Я еще прорабом не была никогда. Я теперь знаю, что такое грунтовка, шпаклевка, что сколько сохнет. Удивительный опыт просто. І тепер після успішного відкриття Катерина Серебрянська точно знає, що хоче собі побажати на Новий рік. В душе хочется сейчас просто выключить телефон, лечь где-то, я не знаю, где-нибудь, неважно где, чтобы была семья рядом, почитать книжку. Євгенія Золотоверха, Едуард Таравський, телеканал Київ. І от Катерина Серебрянська у нас у гостях. І перше питання: зазвичай спорт – це як армія, в принципі. А ви кажете, що це може бути задоволення. Яким чином? Профессиональный спорт – это армия. Ну, я бачив, наприклад, як займаються в Китаї, це відомі кадри, практично їх б'ють, цих дітей. У нас інша історія, можливо, десь. Чому так? І яким чином задоволення може бути у спорті? Вопрос мотивации, как у взрослых, так и у детей. Для нас же важно не просто заставить ребенка заниматься спортом, и когда родители уже потеряют влияние на ребенка, на своего, он просто бросит и не будет заниматься зарядкой или поддерживать свою физическую форму. Очень важно найти правильный подход. И отсутствие вот этого фактора давления, ты обязан, должно быть интересно. Занятия должны проводиться в игровой форме. Атмосфера должна быть безопасная, дружелюбная. Педагоги должны иметь такой опыт и вообще изначально качество свои, скажем, качество характера. Да, они должны просто любить детей, а не самоутверждаться. Як же заготовити характер? Но я же сказала, профессиональный спорт или спорт для здоровья. Физкультура или профессиональный спорт. Это уже разные, скажем, зоны. А що ж такого відбувається в професійному спорті? В профессиональном спорте спортсмены – это, как вы правильно сказали, солдаты, которые должны, обязаны достигать выше, быстрее, сильнее, да, или в какой там последовательности. Результат. Результат. И результат уже здесь в большей степени там, либо для города, либо для страны. И ты не принадлежишь себе. Уже не имеет значения, болит у тебя что-то, не болит, хочешь, не хочешь, призвание, не призвание, выходи и выполняй. Не способен, свободен, следующий. Если мы говорим про физкультуру, то очень важно как раз-таки влюбить детей вообще в физическую культуру, в здоровый образ жизни, для того, чтобы это стала такая же легкая привычка, как детки чистят зубы по утрам. Сначала немножко тяжело, но в общем, если веселая щетка, вкусная паста, да, какие-то игровые там элементы, выплевывай фонтанчиком, дельфинчиком, то есть мы включаем игровую такую составляющую, то ребенок ходит
правда, с удовольствием. В сюжеті ви казали про тиск, коли займалися спортом професійно. А чи були такі періоди, ну, я маю на увазі там збірні Україні і тому інше, а чи були такі періоди, коли ви отримали задоволення від спорту професійного? Я получала удовольствие от соревновательного процесса, но не от тренировочного. Тобто від результату? Не совсем. Больше от состояния повышенного адреналина, когда ты выходишь за пределы, за рамки своих возможностей. Вот лично для меня больше я получала удовольствие от этого. Результат, да, ну, но это уже вот в конце. От у житті кожного спортсмена є такий період, коли доводиться, і у вас таке було в 98-му році, наскільки я пам'ятаю, коли доводиться йти з великого спорту. І не кожний спортсмен це може пережити адекватно. Як вам вдалося? Чим займалися після професійного спорту? У меня был тернистый путь, вы правильно сказали, он был разнообразным. Это и работа на телевидении, я работала на УТ-1 директором спортивных той передач и перелік, який я трансляций. казав, і коучиня, і телеведуча. Да. Я получила опыт продюсерства, потом я этот опыт и сейчас по сей день применяю, собственно говоря, для своего бизнеса. Но, в общем-то, если отбросить вот все, что я делала, я всегда приобретала определенные навыки и умения, которые, по большому счету, сейчас по-прежнему так и применяю к бизнесу студии Серебрянских. Мы, слава богу, наконец-то открыли большую школу, о которой я так давно мечтала. Я даже не верила, что это когда-то завершится. Но мы смогли, скажем, выйти за рамки своих А возможностей. я б хотів запитати вас про ваші амбіції. Чи вам хотілося б тренувати для професійної гімнастики дітей, щоб вони стали олімпійськими чемпіонками чи чемпіонами, як ви? Нет. Чому? Потому что я первую половину жизни посвятила гимнастике. Не выходя из спортивного зала, ты не видишь ни мира, ты ничего не имеешь, кроме спортивного зала и постоянного устремления к какой-то новой мечте, да, к новой цели. Я бы хотела, вот мне захотелось абсолютно другого. Мне хочется приносить пользу миру, в частности деткам, заниматься с ними в удовольствие і при этом получать... Ну, ви практично продовжуєте казати про спорт професійний як про армію, але це тільки стосується України чи там Радянського Союзу, а на Заході як? Те ж саме? Нет, они по-другому относятся. У них профессиональный спорт на уровне нашей физкультуры. То чому це не шанс? Та же Германия, Франция, мы сейчас не берем Китай. Для них в первую очередь это здоровье ребенка, во вторую очередь это оценки в школе, потому что они понимают, что спорт 18-19 лет заканчивается, дальше нужно выбирать профессию, зарабатывать деньги. И они не ставят на кон вообще все, що ставиться... Життя практично. Да. У мене питання до вашого, тим, чим ви зараз займаєтесь. Що таке здоровий спосіб життя? Я читав в одному з ваших інтерв'ю, що це вечеря до сходу, молоко на ніч та душ від нервів. Я записав навіть. Яке універсальне правило для всіх? Для чоловіків і для жінок? Вы знаете, сейчас бы я сказала так, что универсальных правил вообще не существует. Есть, да, безусловно, некий набор действий, который позволяет человеку поддерживать себя более-менее в форме. Швидше скажіть. Это физические занятия регулярные. Ключевое слово регулярное. Это умеренное, сбалансированное питание. Ключевое слово, опять-таки... Тобто вечеря до сходу. Ну, если у вас рабочий день закончился в 8, да, вы уже не можете это выполнить. Я почему говорю, что не все можно вот как бы засунуть в некие определенные рамки. Физические упражнения, как я сказала, питание, и нужно уметь отдыхать. Що це мається на увазі? Должен быть сон 8 часов, и засыпать нужно как минимум хотя бы там 10-11 часов вечера, потому что наш организм восстанавливается как раз-таки вот там, до часу, до 2 часов ночи нервная система восстанавливается. И если люди ложатся позже, то нервная система постепенно начинает просто выгорать, перенапрягаться. Нужно знать, когда отпуск. И отпуск — это не на огород копать картошку, да, или женщина приходит домой, у нее выходной день, она делает генеральную уборку, думает, что она отдыхает. Нужно уметь отдыхать, нужно уметь переключать сферу деятельности, чтобы разум, как бы мозг наш, да, тоже восстанавливался, перезагружался, отдыхал.
Сюда же в питание тоже сделаю акцент, потому что мы обычно спотыкаемся. Там правильный режим воды. Скільки Употребление повинна воды. випивати людина на день? 3 Чтобы литра? проще, вот понимаете, вот на ваш вес это один будет объем, на мой вес будет другой Ну, объем. я так розумію, що для мене 3 літри води потрібно. 30 миллиграмм на килограмм веса. О, це вже рецепт. Если это лето, то 40 миллиграмм на килограмм веса. И уже можно регулировать. Дякую. У нас в гостях була олімпійська чемпіонка Катерина Серебрянська.